Когда мы смотрим на ночное небо, оно кажется спокойным, тихим, почти неподвижным. Миллиарды звезд медленно светят в бесконечной темноте, создавая ощущение абсолютного покоя. Но это лишь иллюзия. На самом деле Вселенная — это место постоянных катастроф. Огромные звезды взрываются. Галактики сталкиваются. Черные дыры поглощают целые миры. И где-то в глубинах космоса прямо сейчас происходят события такой мощности, что они буквально деформируют саму ткань реальности. И самое удивительное, мы начали их слышать. Не видеть, не фотографировать, а именно слышать. Представьте себе. Две черные дыры вращаются вокруг друг друга. Каждая из них тяжелее десятков солнц. Они кружатся все быстрее и быстрее, как два космических вихря. Их гравитация искривляет пространство вокруг себя, создавая гигантские волны в самой структуре Вселенной. И когда они, наконец, сталкиваются, происходит одно из самых мощных событий во всем космосе. В этот момент высвобождается энергия, превышающая светимость всех звезд в наблюдаемой Вселенной вместе взятых, пусть и всего на долю секунды. Но вместо света в космос уходит нечто другое. Гравитационные волны. Это рябь в пространстве времени. Сами размеры Вселенной на мгновение начинают колебаться, как поверхность воды после падения камня. И эти волны могут путешествовать через космос миллиарды лет. Они проходят сквозь галактики, через облака газа, через звезды, через планеты. И однажды они достигают Земли. Именно такие сигналы недавно обнаружили ученые. Международные обсерватории Лига, Virgo Collaboration и Кигр-обсерваторы опубликовали новый каталог гравитационных волн, который буквально потряс научное сообщество. В этом каталоге зафиксировано 128 новых сигналов. Это более чем вдвое увеличило число известных столкновений черных дыр и нейтронных звезд. Каждый из этих сигналов — это космическая катастрофа невероятного масштаба. Некоторые из этих событий произошли 10 миллиардов лет назад, когда Вселенная была еще молодой. И только сейчас, спустя миллиарды лет путешествия через космос, их слабые вибрации достигли нашей планеты. Но чтобы понять, насколько невероятным является это открытие, нужно вернуться более чем на 100 лет назад. В 1915 году один человек предложил идею, которая полностью изменила наше понимание Вселенной. Его звали Альберт Эйнштейн. Работая над своей теорией General Relativity, Эйнштейн пришел к поразительному выводу. Гравитация — это не просто сила, притягивающая объекты друг к другу. Это искривление пространства и времени. Массивные объекты, такие как звезды или черные дыры, буквально прогибают ткань Вселенной вокруг себя. Представьте себе натянутую ткань. Если положить на нее тяжелый шар, ткань прогнется. А если рядом положить другой шар, он покатится к первому не потому, что они притягиваются напрямую, а потому что поверхность между ними искривлена. Так работает гравитация. Но Эйнштейн пошел еще дальше. Он предположил, что если массивные объекты начинают двигаться очень быстро, например, вращаться друг вокруг друга, то они должны создавать волны в самой ткани пространства-времени. Подобно тому, как камень, брошенный в воду, создает круги на поверхности озера. Эти волны он назвал гравитационными волнами. Но была проблема. Даже Эйнштейн сомневался, что их когда-нибудь удастся обнаружить. Причина в том, что гравитационные волны невероятно слабые. Когда такая волна проходит через Землю, она изменяет расстояние на величину меньше диаметра протона. Это означает, что чтобы обнаружить их, нужно измерять изменение длины меньше 1 триллионной доли миллиметра. Долгое время это казалось абсолютно невозможным. Десятилетиями гравитационные волны оставались лишь математическим предсказанием. Но в начале 21 века ученые решили попробовать сделать невозможное. Они построили один из самых точных научных приборов в истории человечества. Это был проект LIGO – Laser Interferometer Gravitational Observatory. Огромные установки были построены в 2 местах США. Каждая из них представляла собой гигантский лазерный интерферометр с 2 тоннелями длиной по 4 километра.
Внутри этих тоннелей проходили идеально чистые вакуумные трубы. По ним двигались лазерные лучи, отражаясь между зеркалами с невероятной точностью. Если гравитационная волна проходила через Землю, она должна была чуть-чуть растянуть пространство в одном направлении и сжать в другом. Это изменение настолько крошечное, что его невозможно заметить обычными методами. Но лазерный интерферометр способен уловить даже такую микроскопическую деформацию. Десятилетия работы. Тысячи ученых. Миллиарды долларов. И все ради одного вопроса. Сможем ли мы когда-нибудь услышать Вселенную? Ответ пришел 14 сентября 2015 года. В этот день детекторы Лига зафиксировали странный сигнал. Он длился всего 0,2 секунды. Но за это короткое мгновение ученые увидели нечто невероятное. Это был сигнал от двух черных дыр, которые столкнулись 1,3 миллиарда лет назад. Когда этот сигнал проанализировали, выяснилось, что две черные дыры массой около 36 и 29 солнечных масс вращались вокруг друг друга, постепенно сближаясь. В последние доли секунды они двигались со скоростью, близкой к скорости света. Затем они слились в одну гигантскую черную дыру. Во время этого столкновения энергия, эквивалентная 3 Солнцам, была превращена исключительно в гравитационные волны. Это стало первым прямым доказательством существования гравитационных волн и началом совершенно новой эпохи в астрономии. С тех пор ученые начали слушать космос. Каждый новый сигнал — это еще одно космическое столкновение. Еще одна история, произошедшая миллиарды лет назад. И вот недавно произошло нечто еще более впечатляющее. Обсерватории Лига, Вирга и Кигр объединили данные своих наблюдений и опубликовали новый каталог гравитационных волн. Результаты оказались ошеломляющими. Количество известных столкновений черных дыр было более чем удвоено. Теперь ученые располагают 128 новыми сигналами. Это означает, что Вселенная буквально заполнена такими событиями. Черные дыры сталкиваются гораздо чаще, чем мы когда-либо предполагали. Но среди этих новых сигналов есть и нечто еще более загадочное. Некоторые из обнаруженных черных дыр имеют необычно большую массу. Настолько большую, что их существование противоречит некоторым теориям формирования звезд. Откуда появились эти гиганты? Как они смогли сформироваться? И возможно ли, что мы наблюдаем совершенно новый тип черных дыр, о котором раньше даже не подозревали? Ответы на эти вопросы могут изменить наше понимание космоса. Но самое удивительное — это то, что мы, возможно, только начали слышать настоящую симфонию Вселенной. Потому что каждую секунду где-то в космосе происходят новые столкновения. Новые волны распространяются через пространство. И прямо сейчас некоторые из них уже летят к Земле. И именно здесь начинается самая удивительная часть этой истории. Когда ученые начали анализировать новый каталог сигналов гравитационных волн, они заметили нечто неожиданное. Некоторые столкновения происходили между объектами, масса которых выходила за пределы того, что считалось возможным для обычных черных дыр. Чтобы понять, почему это так странно, нужно немного разобраться в том, как вообще рождаются черные дыры. Большинство известных нам черных дыр образуются после смерти массивных звезд. Когда звезда, в десятки раз тяжелее Солнца, исчерпывает свое ядерное топливо, она больше не может поддерживать давление, которое удерживает ее от коллапса. Гравитация побеждает, и звезда схлопывается внутрь самой себя. В результате образуется черная дыра. Но у этого процесса есть пределы. Теории звездной эволюции предсказывают так называемый запрещенный диапазон масс. Согласно этим моделям, черные дыры определенного размера просто не должны существовать, потому что звезды, которые могли бы их создать, взрываются совершенно иначе. Однако новые сигналы гравитационных волн намекают на нечто иное. Некоторые из обнаруженных объектов как будто находятся именно в этом запрещенном диапазоне. Это означает, что либо наши модели формирования звезд неполны, либо эти черные дыры появились совершенно другим способом. Одна из гипотез предполагает, что такие объекты могли образоваться в результате многократных столкновений.
Представьте себе область космоса, где находится плотное скопление черных дыр. Например, в центре древнего звездного кластера. Там десятки или даже сотни черных дыр могут медленно вращаться вокруг общего центра. Иногда две из них сталкиваются. После столкновения образуется новая, более массивная черная дыра. Но история на этом не заканчивается. Со временем она может столкнуться с другой черной дырой, а затем еще с одной. Каждое такое событие увеличивает массу объекта. И спустя миллионы или миллиарды лет может появиться черная дыра, масса которой значительно превышает пределы, ожидаемые для обычной звездной эволюции. Если эта теория верна, то во Вселенной могут существовать целые регионы, где черные дыры постепенно сливаются друг с другом, создавая все более и более массивные объекты. Но это лишь одна из загадок. Другая удивительная особенность нового каталога – это огромные расстояния, на которых произошли эти события. Некоторые столкновения произошли более 10 миллиардов лет назад. Это означает, что они случились тогда, когда Вселенная была намного моложе, чем сегодня. Напомним, возраст Вселенной составляет примерно 13,8 миллиарда лет. Если сигнал шел к нам 10 миллиардов лет, значит само столкновение произошло, когда космосу было всего около 3 или 4 миллиардов лет. Это очень ранний период в истории галактик. И тот факт, что мы уже наблюдаем столь большое количество столкновений в ту эпоху, говорит о том, что процессы формирования черных дыр происходили невероятно активно. Фактически это означает, что Вселенная может быть наполнена такими событиями. И здесь появляется еще одна удивительная мысль. Если бы человеческие уши могли воспринимать гравитационные волны напрямую, космос никогда не казался бы нам тихим. Он звучал бы как огромный, глубокий хор. Каждое столкновение черных дыр создает характерный сигнал, который ученые называют чирп. Этот звук начинается на низкой частоте и быстро повышается, когда объекты приближаются друг к другу. Последняя доля секунды перед столкновением – это резкое повышение частоты, после чего сигнал внезапно обрывается. Если перевести эти данные в звук, можно буквально услышать момент космической катастрофы. И именно так сегодня работают астрономы. Они не только анализируют графики и данные. Они действительно слушают сигналы Вселенной, превращая гравитационные волны в звук. Каждый такой сигнал – это история. История двух объектов, которые вращались друг вокруг друга миллионы лет. История их медленного сближения, пока, наконец, не произошел последний, неизбежный момент. Столкновение, слияние и рождение новой черной дыры. Но среди этих сигналов есть и еще более редкие события. Иногда сталкиваются не две черные дыры, а две нейтронные звезды. Нейтронные звезды – это одни из самых плотных объектов во Вселенной. Они образуются после взрыва сверхновых и представляют собой ядра бывших звезд, сжатые до невероятных плотностей. Одна чайная ложка вещества нейтронной звезды могла бы весить миллиарды тонн. Когда две такие звезды начинают вращаться друг вокруг друга, они тоже создают гравитационные волны. Но их столкновение сопровождается еще одним удивительным явлением – взрывом, который астрономы называют килоновой. Килонова – это вспышка, возникающая при слиянии нейтронных звезд. Во время этого события образуются тяжелые элементы – золото, платина и многие другие редкие металлы. Фактически большая часть золота, существующего на Земле, могла быть создана именно в таких космических катастрофах миллиарды лет назад. Это означает, что украшения, которые люди носят сегодня, могут быть буквально продуктом древних столкновений нейтронных звезд. Мы связаны с этими событиями гораздо сильнее, чем кажется. Но самое интересное впереди. Потому что новые детекторы гравитационных волн только начинают свою работу. И в ближайшие десятилетия они могут открыть тысячи, а возможно и десятки тысяч подобных сигналов. Это позволит ученым создать своего рода карту космических катастроф, происходящих во всей Вселенной. И чем больше сигналов мы обнаруживаем, тем яснее становится одна удивительная вещь. Вселенная — это не тихое место. Она постоянно вибрирует. Каждая галактика наполнена черными дырами.
Каждое звездное скопление может скрывать десятки или сотни таких объектов. И где-то в темноте космоса прямо сейчас две черные дыры могут медленно приближаться друг к другу. Они вращаются, ускоряются и постепенно начинают искривлять пространство вокруг себя все сильнее. До тех пор, пока не произойдет неизбежное. И когда это случится, через миллиарды лет слабая рябь этого события может достичь нашей планеты. И кто знает, может быть, именно в этот момент детекторы на Земле снова услышат очередной сигнал. Очередной шепот Вселенной. Очередное столкновение, которое произошло задолго до появления человечества. И это только начало новой эры астрономии. Эры, в которой мы не просто смотрим на космос. Мы начинаем слушать его музыку, но чем больше сигналов ученые обнаруживают, тем больше возникает новых вопросов. Каждое столкновение черных дыр — это не просто редкое событие. Это возможность заглянуть в те области Вселенной, которые невозможно увидеть обычными телескопами. Черные дыры не излучают свет. Они скрыты в темноте космоса. Но когда они сталкиваются, сама ткань пространства начинает колебаться, и эти колебания несут информацию о том, что произошло. Фактически гравитационные волны позволяют астрономам наблюдать Вселенную совершенно новым способом. Раньше все наше знание о космосе строилось на свете. Мы наблюдали звезды, галактики, туманности, все, что излучает или отражает свет. Телескопы становились все мощнее, и с их помощью мы могли заглядывать все дальше в глубины космоса. Но гравитационные волны открыли еще одно окно во Вселенную. Теперь мы можем изучать объекты, которые вообще невозможно увидеть. И именно поэтому новый каталог сигналов так важен. Он показывает, что такие события происходят гораздо чаще, чем предполагалось всего несколько лет назад. Каждый новый сигнал — это не просто запись в научной базе данных. Это новая история о том, как формируются и эволюционируют черные дыры. Некоторые из обнаруженных столкновений особенно поразили ученых. В одном из событий участвовали черные дыры, масса которых была настолько большой, что их слияние создало объект более чем в 100 раз тяжелее Солнца. Это уже другая категория черных дыр. Обычно астрономы делят их на два типа. Первый тип — это звездные черные дыры, образующиеся после гибели массивных звезд. Их масса обычно составляет от нескольких до десятков солнечных масс. Второй тип — это сверхмассивные черные дыры, которые находятся в центрах галактик. Их масса может достигать миллионов или даже миллиардов масс Солнца. Но объекты, возникающие при некоторых столкновениях, находятся где-то между этими категориями. Их называют черными дырами промежуточной массы. Долгое время существование таких объектов оставалось лишь гипотезой. Астрономы предполагали, что они могут существовать, но доказательств было очень мало. Теперь же гравитационные волны начали приносить прямые подтверждения. Когда две достаточно массивные черные дыры сталкиваются, они могут создать именно такой объект — промежуточную черную дыру. Это открывает новую главу в понимании того, как могут расти черные дыры во Вселенной. Возможно, именно таким способом со временем формируются гигантские черные дыры в центрах галактик. Маленькие черные дыры сталкиваются и сливаются. Потом они сталкиваются снова. И снова. Со временем их масса увеличивается все больше, пока не появляется настоящий космический гигант. Но если это так, значит в ранней Вселенной происходило огромное количество подобных событий. Именно поэтому многие из обнаруженных сигналов приходят к нам из далекого прошлого. Сигналы, которым миллиарды лет. Каждый из них — это сообщение из эпохи, когда галактики только начинали формироваться. И это подводит нас к еще одной удивительной мысли. Когда мы обнаруживаем гравитационную волну, мы фактически наблюдаем событие, которое произошло очень давно. Но сама информация о нем путешествовала через космос все это время. Она прошла через миллионы световых лет пустоты. Через галактики. Через межзвездный газ. Через темную материю. И только теперь достигла нашей планеты. Это означает, что детекторы на Земле — это своего рода машины времени. Они позволяют нам слышать события,
произошедшие задолго до появления Земли. И чем чувствительнее становятся наши инструменты, тем дальше в прошлое мы можем заглянуть. Но даже современные детекторы имеют ограничения. Обсерватории Лига, Virgo Collaboration и Кигр-обсерваторы способны обнаруживать лишь определенный диапазон частот гравитационных волн. Это означает, что многие события остаются для нас невидимыми. Например, столкновение сверхмассивных черных дыр, находящихся в центрах галактик, создают волны гораздо более низкой частоты. Чтобы обнаружить их, нужно построить совершенно другой тип детектора. И такие проекты уже разрабатываются. Один из самых амбициозных – это космическая миссия Лиса. Это будет гигантский гравитационный детектор, размещенный прямо в космосе. 3 космических аппарата будут находиться на расстоянии миллионов километров друг от друга, образуя огромный треугольник. Между ними будут передаваться лазерные лучи, позволяя измерять крошечные изменения расстояния, вызванные гравитационными волнами. Фактически это будет интерферометр размером с орбиту планеты. Когда он начнет работу, человечество сможет услышать совершенно новые сигналы. Сигналы от столкновений гигантских черных дыр. Сигналы от систем, в которых одна черная дыра медленно поглощает другую. Сигналы от объектов, которые мы даже еще не умеем объяснять. И тогда Вселенная станет еще громче. То, что сейчас кажется редкими событиями, может оказаться лишь небольшой частью огромной космической симфонии. Возможно, миллионы столкновений происходят постоянно по всей Вселенной. И каждая из них отправляет в космос свою волну. Свою ноту в этой бесконечной космической музыке. Но есть и еще одна причина, почему изучение гравитационных волн так важно. Они могут помочь ученым понять одну из самых загадочных вещей во всей физике – природу пространства и времени. Потому что гравитационные волны распространяются через саму ткань реальности. Если где-то во Вселенной существуют необычные объекты, например, экзотические формы материи или даже следы ранних процессов после Большого взрыва, они могут оставить свой отпечаток в этих волнах. Некоторые теоретики даже предполагают, что гравитационные детекторы однажды смогут уловить сигналы, оставшиеся со времен рождения Вселенной. Это было бы похоже на то, как если бы мы услышали самый первый звук космоса. Эхо момента, когда пространство и время только начали существовать. И, возможно, новые каталоги сигналов, такие как тот, который недавно был опубликован, являются лишь первым шагом к таким открытиям. Потому что каждый новый сигнал учит нас чему-то новому. Каждое столкновение черных дыр раскрывает детали, которые невозможно узнать другим способом. И чем больше сигналов мы собираем, тем яснее становится картина. Вселенная — это динамичное, постоянно меняющееся место. Она наполнена событиями невероятной мощности. Событиями, которые происходят в полной темноте. Но теперь, впервые в истории человечества, мы начинаем их слышать. И, возможно, однажды мы сможем услышать всю симфонию космоса. Не отдельные ноты, а полный, грандиозный хор Вселенной. Хор, который звучит уже миллиарды лет.